Чтобы все слышали. Но, опять же, хочу сказать, в M1 режиме, в M2 я также смогу, типа, выключать заслонку, и чтобы она была в стойке. То есть, если еду я мимо какого-то быстро, но мимо какого-то райончика, понял, где там детки гуляют, еще что-то. Нет, но если я где-то, где надо показать себя, M2, выхлоп, и просто